Я и 20, -ты, и. Я супровод... не открою для вас ничего нового. скажу, что приставка нано Сейчас настолько модная да. нанотехнологии, наномедицина, наноэлектроника, нанобиотехнологии. Все, -на все начинается, начинается с нано. с нано. И но мы еще разрабатываем нанофармакологию. Да, это одно из самых главных. И сейчас я вам об этом Но когда я окунулся, то обратите внимание, фитотерапия. Да, я нанофитотерапия. Я всегда себе задавал такой вопрос. Вот смотрю растение, дерево большое. Какие силы заставляют питательные вещества от корней к этому листочку там сангу? Какие силы? Мне говорили осмос. Осмос, он имеет... Нет угла. Оказалось, что в растениях, в стволе, в дереве имеются нанотрубки диаметром 1, 2, максимум 5 нанометров. А в нанотрубках процессы совершенно другие. Нам еще не очень известно. Вот благодаря этим силам это все идет. Поэтому... А ФИТО, это народная медицина. К сожалению, мы только начинаем, а американцы уже заканчивают. так как я знал, что будут поляки, то я не мог не Марию Кюри не привести ее цитату: "Наука есть основа прогресса", и я думаю, комментировать не надо. Оказалось, что наночастички можно, можно Наночастички, видите, наночастички есть. Вот вирусы, это нано да. наноразмеры, физиологически активные вещества растений, и флавоноиды, и эфирные масла, и стероиды, и кумарины, все это наноразмеры. Нано ну, я не буду вам рассказывать, что все, что от 1 до 100 нанометров, это наноразмеры, это мы же все хорошо знаем. Ну вот э, в Америке создана специальная такая структура, организация у 2000 жену, которая объединяет все исследования в области нанотехнологий. Наш академик Мовчан, заместитель Патона по нанотехнологиям, он дал такое определение. Что такое нанотехнология? Это совокупность этих знаний, способов и средств направленного, регулированного синтеза из отдельных атомных молекул разных веществ размером до 100 нанометров. Но э, кто впервые сказал? Норио Танигучи, известный вам, все его цитирую, он назвал нанотехнологии, это было в 1974 году. Но я провел такой анализ. За данными интернета на 1.03.2009 года в мировой литературе, только за данными интернет, опубликовано 17,5 тысяч публикаций. Но не менее интересно, что за последние три года больше половины. Как мир, мир этими. А первое, обратите внимание, 23 нанопатики, 23 тысячи работ.